Поехали. Так, я самый капризный клиент, пациент, пардон, доктора Буткевич. Но у меня сегодня счастливый день. Мне поставили сегодня очередные два зубика. А я вообще ничего не чувствовала. Вы представляете, в какие замечательные руки я попала. Как мне повезло. Я поздравляю своего любимого доктора с прошедшим днем рождения. Желаю ей счастья, здоровья, любви большой-большой-большой. Любовь есть? О, значит, будет. В этом году будет. Вы самый красивый, молодой и энергичный доктор, которого я вообще встречала. И если бы мне раньше повстречался такой замечательный доктор, я бы никогда не боялась докторов вообще. А так я боялась всю жизнь ходить к стоматологу, и поэтому загубила все свои зубы. Ну, что я могу сказать? К доктору, к моему, записывайтесь все. И она сделает вас красивыми, зубастыми и счастливыми. Пока!